О, скитальцы, бодрыми рядами, путь еще не кончен, бой еще пред вами. Свершены блуждания по глухой пустыне, новая дорога стелется вам ныне. 40 лет скитаний, зной, пески, граниты, пали мириады, пали не зарыты, пусть. Они родились в рабстве Мицраима и рабами пали. Не жалей их, мимо. Сладко будет солнцу озлатить впервые целый род свободных, не склонявших выи. И впервые взглянет незнаком с бичами целый род на солнце гордыми очами. 135 лет назад, 9 января 1873 года, родился великий еврейский поэт, эссеист и переводчик, один из основоположников современной литературы на иврите и признанный классик поэзии на идише Хаим Бялик.